Привет, друзья! Я думаю, далеко не секрет о том, что у Калины скрипят двери. Иногда, почему-то. И многие искали эту проблему. В чем же проблема? Достаточно сложно найти, потому что вроде бы все нормально, но что-то происходит. И происходит вот такой вот скрип, особенно на неровных поверхностях. Слышно, да? Дорога у меня вон отличная, как раз для того, чтобы такой скрип имитировать. Еще раз слушаем. Ну, я думаю, слышно, да? Итак, вот я остановился специально в тенечке, чтобы снять, собственно, что же скрипит. Открываем дверь и видим здесь вот такой вот пластиковый или эбонитовый, или из чего он сделан, с материала ролик, на который закрывается дверь. И всего лишь что нужно сделать, это взять и протереть вот эту вот грязь обычной салфеткой. Как-то так, чтобы он был чистенький. Вот этот ролик. Вот второй. Вот он. Протираем его просто салфеткой. Вытираем полностью всю грязь. Какие-то микрочастички пыли. Здесь желательно тоже было бы почистить, у кого там очень грязно. Ну и, собственно, все, закрываем. Ну и все, друзья, едем дальше. Вот она неровность, вот она дорога. И вот она ничего не скрипит. Видите, как кидает машину. Видите эти ямы. И слышно, что ничего больше не скрипит. Вот в том-то и весь прикол. Просто обычная пыль создает такой дикий неприятный скрип. И достаточно сложно найти, где это и почему. Так что, ребят, всем удачи. Пока.